Всем привет! Вы на канале Тимофей 27. С вами я, Тимофей. И сегодня мы с вами продолжим играть в замечательную игру Stardew Valley. Загрузить игру. Поиск сохранения. Давай ищи скорее. Тимофей. Заходим в Тимофея. В прошлом ролике мы с вами закончили на втором дне. Сегодня я увидел, что у нас дождик. Так что дождик — это хорошо. Рафа и Велвик. Такое бывает редко, но вышли сегодня совершенно нейтральные. Ну ладно, нейтральные так нейтральные. Значит, надо идти за едой. Так вот. Так, я вот думаю на рыбалку сходить. Сейчас мы с вот только еду оставим, потому что нам ведь там Вилли даст. Это как его? Удочку. Подвинься. Вот здесь. Нельзя пока бегу, нажимаю на телефон. Давайте. Хотя ради вас не буду подпускать. Мы все играли в эту игру. Здорово, сынок. Если хорошо в городе, что в городе маленький, родина конфликт. Ах, я тут все пытаюсь развеяться после месяца на море. Ох, уловище был, я много хорошей рыбы пораудал. Скопил себе, наконец, на новую удочку. Вот, хочу отдать тебе свою старую. Мне важно, чтобы искусство рыбацкое не вымерло. А там, глядишь, что-нибудь у меня и перекупишь. Удочка. Хорошо, бамбуковая удочка. Неплохо. Вода тут хорошая, в долине рыбы всякой полно. И еще магазин мой теперь открыт, так что заходи, если что. И улов я твой могу скупить. Коли рыбой воняет, рыбак покупает. Хе-хе. Батя мой так говорил, в общем. Ну что, давайте половим рыбку, только я не представляю, как ее на телефоне ловить. Так, ну попробуем. Я знаю, как ее ловить на компьютере, но на телефоне пальцем, я не знаю как. Может, водить эту штучку надо пальцем вот так вот. Ой, так это тяжело. Нажми отпусти, чтобы удержать рыбу внутри полоски. Первый улов. Первый-то первым ловить тяжело. Наверное, я в этой версии буду не рыбак. Да, не буду я тут рыбаком. Может, и буду. Все равно тяжеловато. Было бы удобнее, если бы можно было водить эту зеленую штучку пальцем. Мне еще по экрану надо тыкать. Если ее упустим.
Ее не упустили. Сардинка. Они так быстро поплавок колбасится. Не, он как спокойно его прям колбасит. Ой, большие рыбы, я не знаю, как тут ловить. Просто будем останавливаться на сардинках всяких. О, палтус. В прошлой версии это называлось камбала. 8:30 среда. Вот, кстати, кушать можно водоросли тут. Извиняюсь. Блин. Ой, я не хочу сейчас чистить участок. Знаешь, самое главное, сейчас накопить на курятник. Блин, я даже не нажимаю, он так, залез. Да господи. Да, блин, это невозможно. Короче, все надоело. Не хочу. Рыбу эту давай этого мужичка продадим Вилли. Да не сюда, сюда. Так. Понятно, понятно, только вот. Готово. А это что? А, все, понял. Белый-синий, белый-красный, белый-синий. Давайте будет. О, жалко, лопату не взял. Червячок был. Ну ладно, так, там надо мостик починить за 300 градусов. Там как раз корабль поджигает. Так, 300 единиц, верно. Привет, кстати. Ой, вы здесь недавно, да? Круто. Столько городов, только вы выбрали именно город Пеликан. Неправильно, что ли? Хочу, живу. Много зайдем. Вот, нет. Тогда пошли на ферму, сейчас будем робить дерево. У меня заканчиваются запасы карп. Ой, не, рыбу ловить я не хочу. Продавец книг, неизвестно, я день рождения. Есть. Окей, окей.
Знакомимся с Харви, он всегда в больнице зависает. Откройте. Нет, не больница. Так, ну тогда пошлите через остановку домой. Нет, всем мы ставили Roblox, вот то, что телефон греется. Так. Ладно, топор, кирка, лопата, коса и еда. Так, мне нужна удочка. Так, вот так вот. Все, порядочек. Раз, два, раз. Надо посчитать. Интересно, сколько надо ударов, чтобы разрубить вот это вот все. Вот посчитаем. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Мы начинаем уставать. Надо покушать. Как кушать? Стой, стой, стой. Как кушать-то? Ну чё, пошли спать тогда. Надо еще еловое семечко собрать, и будет у нас с вами полевая закуска. Это довольно питательно. Пока мы ничего с вами не продаем. Ну, рыбку вчера увидели, продали. Пока что так вот. Ну, погода. Очень солнечно. Ладно. Предсказательница. Сегодня духе доброе расположение души. Это нам на пользу. Так, юго к западу от города. Там впадает в океан. Растет целую кучу лука-батона. Порой его там можно собрать целую кучу. Ну ладно, сходим в лес тогда. Так, давай мы поднимем мою лейку. Блин, ворона. Ну ладно. Я через секунду вернусь. Вот это вот травой, то это будущее сено. Потому что у нас тут будут животные. Ферма, для чего мы нужно, чтобы животных завести. Вот мы с вами заведем животных. И это будет им кушанье. Надо сначала вынести
построить силосную башню. У него там нужны железные слитки. Что там? Да что ж такое-то? Да, много деревьев. У нас сейчас опять энергия закончится быстро. Вот так приходится передвигаться, точнее переплывать улицы. При этом машины вынуждены нести вынесло прямо в центр города. Причина – студентство в ледяном заторе на реке. Он образовался несколько дней назад. Спасатели провели серию подрывов, использовав несколько крупных. Да, вот скушать. Какой-то странный элементарь, да? Если вот будущее у нас будет развалено сзади от меня. Зрители, я хочу вам еще кое-что сказать. В будущем я создам свой канал и буду играть в нем разную музыку. Какую-то музыку я придумаю, какую-то может быть известной. Не буду. Что это такое? Так, ну довольно хорошо пока почистили ферму. Так, мне одну елку не срубили. Елка у меня 18. Обидно будет с него получить переутомление. Что я заберу? Крем какой-то там. Кушаем. Ну, давайте елку солим, сделаем там закуску и вкусим его. Что? Ну, давай вот семечко есть. Семечко хорошо, чтобы нам сразу по нему закусочек наделать сами, чтобы кушать. Все, у нас уже переутомление. Пошли через стол, который он вообще почти не может. Блин, музыка еще такая радостная, все. А как-то переутомился. А лучше я оставлю ее до завтра, чтобы когда у нас приходится восполнение энергии, и чтобы у нас было, как сказать, возможность восстановить энергию солнечную. Ну что, в 13:30 ложимся спать, нормально. Так,
все, дорогие друзья, на этом мы с вами, пожалуй, закончим. Продолжим мы с вами в следующем видеоролике. С вами был я,